не используя волшебство, которое нам даровано народу, мы потеряли связь с предками. Это очень важно. И нарушили первостепенный кон. Поэтому и для того, чтобы восстановить эту силу э, родову, можно и нужно. Э, нам нужно сейчас и именно нашему, э, нашей стране, скажем, нашему народу, непосредственно связанному с прошлым, вот, мы должны принять наставление предков в обряде, которое она оставляет и описывает. Потому что человек рожденный пришел не возвеличивать себя на землю нашу, а пройти уроки, добыть роду своему силу в единстве, восстановить эволюцию духа. Это очень важный вопрос а восстановить эволюцию духа самого рамки. То есть всю информацию, которую мы можем себе сейчас как бы, из себя проявить, то есть это очень важно, это, это э, информация Вселенной. То есть, и это заложено в наших людях, уникальность наших человека, понимаете? То есть поэтому я считаю, что те э, свидетельства, которые оставила Ольга, то есть имеют огромную ценность для нашего народа, и в конце концов мы должны евою політіorium предків наших. Тобто і тільки в тому випадку, наша сила зростют, е, ну, в рази, і ету дано можливість бути совершенно другими, совершенно другими. Тобто, е, ми, можна сказати, м втратили свої здібності, свої генетичні потенціал мового якби приглушили. І тому ці всі події відбуваються. Якщо ми е, зробимо правильно все по кону, він в нас відкриється і він в нас закладений, наша могутність творити. Ми тоді вже, е, коли розкриємося, ми повністю зможемо впливати на простір, так як певні сили впливають, а ми зможемо ще сильніше впливати. Так. Правильно? І це все, все у нас для цього є. Все, все, все. Ольга позапутнилася в цьому кінні. Она оставляется, и мы сохраняем это все, хранители старейшины народа. То есть сама семья, то есть выполняя аскезу, мы строго идем в этом порядке, для того, чтобы в чистоте это, в общем-то, все было передано для народа.